Это был тот день, в который я до себя не представляла, мне было так. Я просыпаюсь рано утром. А что, уже 10 утра? Не могу поверить, сейчас уже 10 утра. Я встала и пошла переодеваться, ездить и на работу. Я пошла на кухню, взяла еду, дотянуться бы хлебушка хотя бы взять и печеньку. Вот я и доела, я пошла в ванную и начала там чистить зубы, умываться, ну знаете, всякое такое. Вот я и пришла в ванну. Я начала приводить себя в порядок, ведь после сна у меня были очень плохие волосы. Знаете, я привела себя в порядок. Теперь стоит помыть. Я начала одеваться. Вот мой рабочий день подошел к концу. Я решила отправиться домой. Я уже одевалась и почти выходила. Я уже выходила с работы домой. Я шла по пляжу и вскоре уже вернулась в мой дом. Я уже подходила к своему дому все ближе и ближе. А вот уже и мой дом. Да. Посмотрим, что мне подошло. Посмотрим. Такс. Ага, где-то пришла. Ну ладно. А вот уже и пришла и лестница на мой этаж. Наконец-то начала я потихоньку начала раздеваться, положив рядом с собой газету. И вот я уже разделась и пошла в свою комнату. Я решила пойти в комнату, там лежит, и взяла свой компьютер. Мне казалось, что тут кто-то есть. Вроде вот такое дело. Но когда я поворачивалась, его уже не было. И я думаю, может мне просто показалось? Ну ладно, даже если показалось. Ну, смотри, я посмотрела страшный фильм. Назывался «Оно». Когда я уже смотрела фильм, была в полной панике. И почему его убили? Надо, чтобы так с ним. Я наконец-то перестала плакать. Я решила, почему бы мне не выйти на кухню и поесть что-нибудь. Но вдруг раздался страшный звук, который был настолько сильным, что я даже упала прямо на свой ком. Вот я упала окончательно на него. Я встала. Глаза были полны слез. Это мой ком, он сломался. Но, к счастью, все было хорошо, он не сломался. Я просто наехала на кнопки и вела какую-то бяку-дяку на компьютер. Больше всего меня волновал не комп, а стена. Грохот не прекращался. Я посмотрела наверх и мне пришла в голову идея. Вот посплю я, и потом завтра скажу к соседям, кто там живет, как безумно. Я пошла в комнату. Я решила зачитать.
Но если интересно, когда стена в голове переключится, пусть я сама себя или просто. На следующий день я проснулась. 6, да. Я вспомнила, я же хотела спросить у соседей, кто там живет. Я пришла в комнату. Я решила не переодеваться и пошла прям в пижаме к соседу. Ну реально, пойти проверить, кто там живет. Сама ли киллер какой-нибудь, что на чем будут крыльковые. Я постучала в дверь. Тук-тук-тук-тук-тук. Кто там? Ответила какая-то пожилая девушка. Здравствуй, голубушка, что-то вы хотели? Я хотела бы узнать, кто живет в той квартире. Вы не знаете, кто там живет? Там же живет 39-летний отец и его дочь, 9-летняя дочь. Понятно. Они уехали как 20 недель назад. Столько? Вау. Я просто недавно, я не знаю. Ладно, спасибо. И в скором времени я пришла к тому твоей квартире. Я увидела какую-то пожилую женщину. Она доставала из своей сумки ключи. Мы вместе с ней зашли. Я спросила ее: это вы хозяйка этой квартиры? Она ответила: нет. Тут просто живет мой сын с его дочерью. Я решила их снести. Там был такой кошмар. Даже не представляете. Там висел 39-летний мужчина и привидение. Там был труп того мужчины и его кричало привидение. Настолько пиздец. Был такой невыносимый звук. Девочка улыбалась. Видимо, это была эта дочь Алисы. Иногда даже я видела, что она бедная. Иногда, когда я выходила на улицу прогуляться, я видела ее, как она пытается сломать дверь. Эй! Это был фильм. Кто же стучит в стене? Всем пока! Всем пока!